Всем добрый день! Сегодня 31 августа 2020 года. Это канал Рыбовод. Сегодня буду собирать урожай с фундука сорта Сирена. Если честно, то самый первый урожай, наверное, следовало начинать с этого сорта, так как очень много орехов уже обсыпалось. Вот они лежат все. Часть орехов я подсобирал уже. Вот орехи лежат. Поэтому полноценной картины, наверное, о количестве орехов, полученного с одного куста, не получится. Ну, хоть как. Вот выпадают орешки. Прямо в руках. Ну ничего, урожай мне нравится. Очень много орехов на этом кустике, а сережек еще больше заложено на следующий год. То есть это говорит, что будущий урожай будет еще больше. Очень продуктивный сорт и по описанию, и в действительности это подтверждается. Плюс сирена является хорошим опылителем. У нее довольно-таки позднее цветение. В общем, сейчас соберу орехи и покажу, сколько получилось. Хотя, повторюсь, полноценной картины, наверное, не получится, потому что часть ореха уже нету. Часть выпала. В свое время, когда они еще были на месте, этот куст был просто усеян этими орехами. Вот видно, только дотрагиваюсь, они все отпадают. Вот. Все в орехах, все увешано гроздьями. Вот видно. Орехи выпадают прямо из плюски. Вот видно, вообще пустая гроздь висит. Один орешек только остался. Что вот видно, отпадает. Вот отпадает прямо при дотрагивании. Тем легче будет их собирать. Просто подберу на земле и все. Видно, вот тоже пустая гроздь, одна плюска. И один орешек есть. В общем, сейчас соберу урожай с него. Кстати, в прошлом году было 3 или 4 грозди с этого куста. Куст высотой, может, 1,90 м. Это у меня он 3-й год растет. Грубо говоря, годовалым я его взял. Урожай, я так понимаю, с него можно получать уже первые гроздья на 3-й год. Ну вот, собрал орешки сирены. Немного получилось. Но я думаю, здесь грамм 100 не хватает. Потому что они начали выпадать самые первые. Я не придал этому значения. И часть орехов была собрана. Примерно грамм 100. И было просто съедено. Они начали самые первые созревать. В общем, сколько осталось. Видно, плюска имеет остаточный цвет такой, часть сиреневого. То есть очень красиво смотрится, когда листья уже зеленые, когда они переходят с сиреневого на зеленый, а сами плоды чисто сиреневые. И все орешки четко видно на дереве. То я скажу, их было достаточно много. Кстати, в прошлом году орешки были меньше, гораздо меньше. В этом году они покрупнее. То есть первый урожай был довольно-таки мелкий. В этом году вот видно, они такие более крупные. В общем, сейчас освобожу от плюски, взвешу орехи, посмотрим, какие они, сколько грамм. Очистил я от плюски орехи. Сейчас взвесим.
У нас 0 на весах. Посмотрим. Итого у нас получилось 199 грамм с одного дерева. 200 грамм. Дерево, напомню, 4-годичное. В прошлом году урожай был где-то, ну, может, 2-3 грозди, не больше. И орехи были мельче. В этом году вот такие орешки. Один орешек, возьмем не маленький орешек, весит 2,39. Еще один взвесим. 2,53. Еще один взвесим. 2,57. Это видео я снимаю каждый год для того, чтобы примерно понимать, с какой скоростью прирастает урожай на каждом сорте. Кому понравилось, ставьте пальцы вверх, подписывайтесь на канал. Всем удачи!